Представьте себе обычный вечер. Вы сидите в своем любимом кресле, а ваша кошка уютно устроилась рядом. Вы протягиваете руку, чтобы погладить ее, и кажется, что все идет идеально. Она позволяет вам это делать, возможно, даже тихо мурлычет. Вы уверены, что она наслаждается моментом. Но что, если я скажу вам, что терпеть ваши прикосновения и наслаждаться им — это совсем не одно и то же? Правда, которую многие владельцы не замечают годами, заключается в том, что то, как мы гладим своих кошек, часто невольно учит их отдаляться от нас. Вместо того, чтобы углублять связь, мы можем незаметно превращать себя в объект, от которого кошка внутренне сжимается, вместо того, чтобы к нему тянуться. Сегодня мы разберем 5 фундаментальных ошибок, которые совершают 90% владельцев, и узнаем секретный ритуал, который навсегда изменит то, как ваша кошка реагирует на вашу руку. 1. Ловушка лифта. Почему она кусает в ответ на ласку? Вы когда-нибудь замечали, как кошка мгновенно поднимает заднюю часть тела, когда ваша рука приближается к основанию ее хвоста? Владельцы часто называют это эффектом лифта и воспринимают как зеленый свет. Кажется, она буквально умоляет о большем. Вы продолжаете чесать это место, кошка выглядит блаженно. А затем, совершенно внезапно, ее хвост начинает дергаться, кожа на спине идет рябью, и она резко разворачивается, чтобы укусить вашу руку. Вы остаетесь в полном недоумении. Что пошло не так? Шокирующая истина в том, что участок кожи прямо над хвостом — это одна из самых густонаселенных нервными окончаниями зон на теле вашей кошки. Когда вы чешете это место, вы не просто доставляете ей удовольствие, вы обрушиваете на ее нервную систему лавину сигналов, которые мозг должен обработать одновременно. Первые несколько секунд — это действительно приятно. Но затем наступает момент, который ученые называют сверхстимуляцией, вызванной поглаживанием. В этот момент мозг кошки буквально перестает различать удовольствие и угрозу. Ее нервную систему коротит. А то самое поднятие задней части тела — это не просьба продолжать вечно. Это врожденный рефлекс, сохранившийся с котячьего возраста, когда мать вылизывала их. Это срабатывает автоматически, как коленный рефлекс у человека, когда врач стучит по нему молоточком. Если вы видите дергающийся хвост, немедленно остановитесь. Ваша кошка доверяет вам достаточно, чтобы сказать, когда с нее хватит. 2. Ошибка собачьего стиля. Почему хлопки — это не любовь? Многие из нас выросли в окружении собак или привыкли к их стилю общения. Когда мы видим питомца, нам хочется подружески похлопать его по голове или по боку. Для собаки это знак энергии, игры и привязанности, потому что собаки — стайные животные, в чьем языке общения заложены элементы грубой физической игры. Но кошки — это полная противоположность. Они не являются тактильным видом по своей природе. Когда кошки проявляют привязанность друг к другу, они используют медленный, устойчивый контакт. Они прижимаются, трутся, опираются друг на друга. Их язык прикосновений построен на давлении, а не на ударе. Когда вы даже слегка похлопываете кошку, ее нервы регистрируют каждое касание как испуг. Кошка может не вздрагивать внешне, потому что она знает, что вы не враг, но внутренне ее тело напрягается и группируется при каждом опускании вашей руки. Это одна из скрытых причин, по которым кошки со временем начинают уклоняться, когда ваша рука тянется к их голове. Исследование Линкольнского университета под руководством доктора Сары Эллис подтвердило, кошки наиболее позитивно реагируют на медленный, сфокусированный контакт в области щек, подбородка и лба, где сосредоточены их пахучие железы. Решение невероятно простое. Замените хлопок на прессование. Вместо того, чтобы похлопывать кошку по голове, просто прижмите пальцы к ее щеке и позвольте ей самой надавить на вашу руку. Вместо похлопываний по боку один раз проведите медленной плоской ладонью вдоль всей спины и задержитесь. Вы мгновенно почувствуете разницу. Тело кошки перестанет быть сжатой пружиной и начнет буквально впитываться в вашу ладонь. 3.
Нарушение границ сна – цена вашего любопытства. Ваша кошка свернулась клубочком на диване, глаза закрыты, она выглядит невероятно мило и расслабленно. Вы проходите мимо и не можете удержаться, чтобы не погладить этот мягкий мех. Кажется, это безобидный жест любви, но для кошки это грубое вторжение. Кошки спят от 12 до 16 часов в сутки, и им жизненно необходимы непрерывные циклы сна для регуляции всего. От настроения до работы иммунной системы. Когда эти циклы постоянно прерываются даже самой любящей рукой, кошка перестает входить в фазу глубокого сна рядом с вами. Она может дремать, но тот самый сон без задних ног, когда тело полностью расслаблено, начинает исчезать. Результат? Ваша кошка становится более раздражительной, реактивной и непредсказуемой. И самое грустное, владельцы редко связывают это с тем, что они гладят спящего питомца. Она становится более нервной в том самом месте, где должна чувствовать себя в максимальной безопасности. Золотое правило. Здесь ничего вам не стоит. Если кошка спит, любуйтесь ею на расстоянии. Дайте ей проснуться самой и позвольте ей самой прийти к вам. 4. Опасность двух рук. Почему больше не значит лучше? Вы гладите кошку одной рукой, все идет отлично, и вы решаете удвоить удовольствие, подключая вторую руку. Возможно, вы чешете обе щеки сразу или гладите спину одной рукой, пока вторая почесывает подбородок. Вам кажется, что вы дарите в 2 раза больше любви. Но замечали ли вы, что происходит через несколько секунд? Кошка замирает, ее уши смещаются, и внезапно она уходит. Для большинства кошек, особенно тех, кто еще только выстраивает доверие с вами, прикосновение с 2 сторон ощущается не как двойная любовь, а как потеря пути к отступлению. Неважно, насколько нежны ваши руки, важно то, что ее тело теперь заперто в коробке. В этот момент любой приятный сигнал в мозгу кошки перезаписывается первобытным сигналом. Тревоги. Я не могу уйти. Исследование Ноттингемского Трентского университета, проведенное доктором Лорен Финка, показало, что предоставление кошкам выбора и контроля во время физического контакта делает их значительно менее агрессивными и более ласковыми. Как только вы лишаете кошку этого контроля, а прикосновение 2 руками делает именно это, взаимодействие перестает быть моментом близости и превращается в ситуацию, которую ей нужно просто пережить. Правило одной руки. Всегда оставляйте другую сторону ее тела свободной. Кошка должна иметь возможность в любую секунду прервать контакт и уйти. Именно это осознание свободы делает ее желание остаться рядом с вами искренним. Пропущенный ритуал. Тайный язык приветствия. Вы когда-нибудь задумывались, что происходит в мозгу вашей кошки, когда вы просто подходите и начинаете ее гладить? Для вас это привет. Для вашей кошки это вторжение незнакомца, который кладет руки ей на лицо, не спросив разрешения. Неважно, сколько лет вы живете вместе. Каждый раз, когда ваша рука приближается, мозг кошки проводит одну и ту же оценку. Безопасно ли это? У кошек есть строгий ритуал приветствия, который они используют со всеми, кому доверяют. Когда встречаются 2 дружественные кошки, они не начинают сразу вылизывать друг друга. Они подходят медленно, останавливаются на небольшом расстоянии и вытягивают носы вперед. Они соприкасаются носами, обмениваются запахами, и только после этого взаимного чекина происходит физический контакт. Это заложено в их биологии – установление безопасности до начала взаимодействия. Человеческая версия этого ритуала поразительно проста. Вместо того, чтобы сразу тянуться к кошке, медленно вытяните руку и задержите ее неподвижно в нескольких сантиметрах от ее мордочки. Просто держите ее и ждите. То, что произойдет дальше, скажет вам все. Если кошка наклонится вперед и коснется вашей руки носом или прижмется щекой к вашим пальцам, это ее официальное «да». Теперь контакт основан на согласии, а не на вашем предположении. Если же она понюхает и отвернется или просто посмотрит в сторону, это значит «не».
сейчас. Уважение к этому «нет» — это самый быстрый способ сделать так, чтобы завтра ваша кошка доверяла вашим рукам больше, чем сегодня. Заключение. Ваша кошка не просит многого. Она просто хочет, чтобы ее понимали. Когда вы перестаете воспринимать ее как маленькую собаку или пушистую игрушку и начинаете уважать ее биологические границы, происходит нечто магическое. Она перестает быть настороженной. Она начинает искать вашей близости, потому что знает, ваши руки приносят только комфорт и никогда не забирают ее свободу. Попробуйте завтра применить ритуал вытянутой руки и заменить похлопывание на мягкое давление. Вы увидите, как в глазах вашей кошки появится новое выражение глубокого, осознанного доверия. Ведь в конечном итоге самая крепкая связь строится не на силе, а на умении вовремя остановиться. Берегите своих кошек и их право на личное пространство, и они ответят вам преданностью, о которой вы даже не мечтали.